Всем привет! Сегодня опять у нас 3 часа ночи. Сейчас мне опять кто-то стучит в дверь. Кто будет? Я в шоке, не нравится. Большая елка, средняя, маленькая. У меня большая. Как вы могли заметить, что я так тихо говорю, мне просто страшно, что кто-то сейчас там этот мне там сейчас стучится, я просто не знаю, что делать. Иди. Нет. Хорошо, Александр. Так, ну. Смотреть. Сейчас окно посмотрю. Наверное, там плохо видно, но кто-то есть. Не знаю, что делать. Я еще в покупке играю. Ну ладно, всем пока, потом будет еще следующее. Это вторая часть, как мы стучимся в этот дверь. Будет у нас всего 4 серии. 4. Поэтому потом я буду дальше придумывать как-нибудь. Придумаю там монтаж. Я уже собираюсь этот монтаж сделать. И посмотрим. Сегодня что-то немножко подольше. Это самое. Тут самое долгое видео, но всем бай-бай. See you. Пока.